Мы. Я живу на Руси, матушки, вы откуда? Что за Русь Матушка? А батюшка кто? Батюшка государь у нас. Кто батюшка? Это? Так что ваш Бог государь, ваш госп... матушка, Ваш государь, Господь. ваш. Я понял, ваш матушку государь я имеет. Понял. А, что понял? а что ты понял с этого? Я ж тебе спрашиваю. А ну давай ваш... понял. На, мат... а, поясни, подожди, что ты, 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 понял? ты что задаешь, ты задаешь вопрос и не слушаешь. Да Почему? Я... Ну, а ты задаешь ты вопрос. Я тебе отвечаю, а ты забалтываешь. Что ты такой горящий сразу? Ну, слушай что ответ. Слушай ответ. Нет, подожди. Ты а кто ты спросил, кто батюшка? Я тебе ответил. Давай. Что у нас получается за батюшки насчет да, я... Руси матушки? Я... Где батюшка? Вашу Русь матушку да, имеет какой-то я... батюшка. Я... Правильно? Я... Да, вот кто батюшка у нас? Да, я... Путин? Батюшка. Он у вас серия. В... Ваш, вот Путин... Ответ, ваш Путин имеет весь ваш... всю вашу матушку Путин имеет. Нет, подожди, Путин Путин. А нет, а до Путина батюшка был на Руси матушке? Ну, я Или же тебя хочу спросить. Это ж ты такой эпитет применил? Расскажи. А ну расскажу, кто был у нас на Руси -батушке? Кто Батюша. был у вас? Кто Я был учу... у вас? Кто же был у вас Раз у вас матушка. То кто же батюшка? Хасударь батюшка. А у вас кто был? А у нас нету такой матушки. Что ты то чешешь? Матушка у вас, вы там ее и матушка и батюшка. Нет, у нас батюшка был вообще-то. Кто у вас батюшка? Кто у вас батюшка? Матушка. Да или... вы что бретеете? Оба, блядь, сидите, кретины. Да подожди. Всё, о, слава, а раз есть Это, матушка, батушка, то слава. у нее должен быть батюшка. Это так подожди, ну нет, подожди. В этой лирике кроются детали. Ты же применил такой эпитет. Скажи, давай, деталь, давай. Или у тебя разберемся. матушка без батюшки, без отцовщина у тебя там. Так, подожди. Жду. Я сказал, я живу на Руси матушке. Да, значит, я спрашиваю. Раз, так, матушка, раз матушка, кто батюшка? Где, да, кто батюшка? Кто батюшка? Вопрос. Кто? Ну кто? Ну кто? Вот по-твоему, а по-твоему как? Да я ж не знаю, это ж ты такой эпитет применил. Не, ну вопрос. Да подожди, подожди. подожди. Дай ему сейчас. А, Русь-матушка, это не я, это не мой эпитет, не я, фонт... не. а Русь-матушка. А, а Русь где ты его почитал? А, термин был такой? Ну угу. как-то ну, вот. Ну где ты его почитал, где И... ты этот термин взял? А где, ну хорошо, сам придумал. Ну я же так не знаю, я это ну ты же сказал. Расскажи. Ну, Мне ну, даже интересно. Мол, ну от предков от моих какие бля, предки как... они жили на Руси матушки? Да, мои предки жили на Руси. Ну жили, да. ладно, да. на Руси. Матушка, при чем тут? Начинается где где жили? <пас> Ну на Руси <пас> они жили. Матушка, ну, при чем не, тут? Не ну так бля, мои предки называли. Груди, Русь не матушка. Не... Вообще, я ж спрашиваю, что они так? Они тебе не рассказали, что они так называли. да хорошо. А тебе рассказал что-то об этом? Мне не рассказали. И мне не Я ж такого даже не слышал никогда. А, ты даже не слышал, Русь Матушка. За не слышал. Не ну, и... ну хорошо, даже если я слышал, Русь Матушка, у меня логический вопрос. Кто же Русь Батюшка? Ну давай, Господь Батюшка. Что такое Бог Господь? Знает, батюшка? Где Господь. с вами? Так он у вас какой? Господь, Гос... Господь батюшка ваш в Иерусалиме. Подожди, как, как? Ну пускай даже и в То есть, Но подожди, у вас Иерусалимский батюшка. Я так понимаю. Да, нет, Господь, Господь. Да, я понимаю, что Господь. Но он кто понял? Ну, а он, он, он мы же не знаем точно, он в Иерусалиме. В Иерусалиме, Иерусалиме, батюшка. Или не в Иерусалиме, батюшка. А до того, а государь, батюшка. А если я скажу государь, батюшка? Ну, кто Русь, ну, матушка, государь, батюшка. Ну, подожди, матушка, она... Как, бы как... с это... Смотри, как хорошо, Ма... Русь, она виртуальная матушка? Стоп, в смысле виртуально? Это что это такое? Ну матушки это, это матушка это существует? Она женского рода. Подай, Русь, она есть она? Русь есть. Есть. Да. Где она? Где она Русь?